делаем декоративный камин, да? Получается, каркас у нас деревянный с металлической планкой. В дальнейшем обшиваем листом ГКЛ. Полностью обшиваем. Потом декоративным камнем. И дальше покажем, что получится у нас. После деревянного каркаса обшили листом ГКЛ полностью. Установили подсветку, просверлив там отверстие. Спрятали вот в эту коробку, получается, блок управления. Остатки проводов. Здесь сделали полку под телевизионные коммуникации, там всякие различные. Там отверстия, чтобы провода можно было выводить. Здесь вот провод. Потом можем подключать в розетку и так далее. Здесь ничем его обделать, наверное, не будем. Ну, заделать, наверное, скорее всего, серпянкой, да? Шов. Вот, по бокам уже начали заклеивать, монтировать декоративный камень. Сверху две доски. Две доски соединили, получается. Зачистили, полировали, лаком покрыли. Смонтировали камин, покрасили доски, декоративный камень смонтировали, его также покрасили, лишнюю краску удалили, установили подсветку. В принципе, осталось повесить мишуру, там носки всякие и так далее. И на этом все.